ребят, у меня обычно опять влог, просто захотела снимать видео, потому что я уже давно эти видео не снимала. Мне очень хочется снимать больше видео. И скоро мне придет посылочка опять сюрприз-бокс. То был сюрпризатор, а это сюрприз-бокс. Я заказала за 1000 рублей. Надеюсь, что там будет что-то прикольное. Ну ладно, вы ждайте следующего... Точнее, как сказать... Ждайте следующей программы на сегодняшний день, что мы будем сегодня делать. Ну, как бы, что мы будем сегодня делать? Сейчас мы поедем на книжный рынок, купим все тетради по Наде ЕГЭ, мне по ОГЭ, Меганом мне за пальто и в лес. И дальше вы все сами увидите. Все, поехали снимать видео. Сейчас мы собираемся поехать в Меганом, потому что мы вчера с Надей ходили в Меганом, и она потеряла там шарф. Круто! Я там присмотрела себе пальто, мы померяем. Потом, если найдем шарф, мы приедем домой, поедем в лес за грибочками. Я на фоне плакатика такая красивая. Вот. И вот это я порезалась. И что вы видите на глазу, это я ударилась. Меня прилетела стрела. У меня брат младший игрался. И мне в глаз прям вот так прилетела стрела. Ну, не настоящая. Это было так больно. Ладно, все, меня уже все зовут. И всем до новых встреч. Или на школьный рынок. Сейчас купим себе книжки по ОГЭ, по ГВ. И поедем в Меганом. Куртку и пальто я вам, если что, покажу. Оно такое белое. Не знаю, может как-то какое-то необычное. Оно белое. Сзади что-то написано. Но я вам покажу. Это я купила себе пальтишко, вот это беленькое. Блин, оно такое классное и такое белое, яркое, кажется, вот такое красивое. Сейчас мы уже собираемся, точнее я не буду переодеваться, я уже собрана. Вот, внутри оно такое вот серое. Здесь показано не проливать, ну, типа защищает от дождя. В нем тепло и 4 подкладки. Вот. Конечно, белые, может быть, грязные, но мне так понравилось, там просто бомба. Ладно, я пошла собираться. Точнее, я уже собрана, просто куртку одену, мы уезжаем. Уже вышли, сейчас уже едем в лесок. Пойдюня, пока! Все, мы едем. Там будем картошечку жарить и грибочки искать. Но мы уже приехали, направляемся туда, где будем делать костер и искать грибочки. Я себе взяла сок и кастрюльку. Здесь мы будем делать, кстати, супчик. Просто еще в тот раз ездили в поход, где-то, может, год назад. Мы с Надей сделали супчик. Он был такой офигенный, его все ели, даже мы с Надей. И решили сегодня тоже такой же супчик делать на костре. Ладно, мы будем идти. Буду рассказывать, как здесь. Ну, здесь вообще нереально красиво. Вот. Мы идем искать себе место, искать грибы. Такая красота. Вот, смотрите, как красиво. Здесь проходит вода. Только сейчас ее нет. Такая красота. Просто наслаждаемся этим. Наслаждаем. Красота. Ну, мы идем с кастрюлькой. Мы поднялись на самую вершину. Смотри, как красиво. Мы пришли, сейчас будем стелить ковер-самолет. Вот здесь, на этом склоне.
А вот там мы будем жечь костер. Вот сейчас мы здесь постелим. И здесь на склоне будет классно сидеть. Вот, и смотреть на эту красоту. Ладно. Блин, так красиво. Это лесенка, чтобы подняться наверх. Круто. Смотрите, какая красота. Мы столько много уже прошли, чтобы не потеряться. Красота. Гуляем, ходим здесь на такой красоте. Сейчас спустимся к водичке. Блин, вообще запах офигенный. Грибочки. Грибочков мы пока не нашли, только древесные нашли грибы. Это, кто не знает, грибы, когда растут на дереве, их кушать нельзя. Он такой жесткий, прям как камень. Вот. Сейчас спускаемся. Видите, мы пошли домой, вернулись домой за шампурами. Еще не уехали. И эти шампуры дома. Ой, эти в машине оставили. И до них пилик очень-очень долго. И мы решили, вот что за свиньи? Блин. Не люди, а свиньи. Ужас. Просто поражаюсь такими людьми. Они просто как... Знаете, какие-то свиньи пришли, пожрали и свалили. Вот просто бесит такие люди. Шампура мы забыли. Переходим к моей теме. Шампура забыли, и теперь мы ищем ветки. И на ветке, ну, ветки ножиком построчим. И будем нанизывать колбаски куриные. Такая чистая, красивая. Идем обратно. Вот. Уже котерчиком пахнет. Такие облака. Я влюбилась в это место. Только потом назад пиликать. Черт знает сколько. Ну ладно. Красиво здесь раньше вода была. Это водоросли. Вода была. Но вода немножко спустилась. Теперь это просто дерево в водорослях. Красота. Такая белоснежная, чистая вода. Все, мы уже пришли, мы уже на своем месте. Вон там костерчик. Вот, и мы уже подходим. Садимся, моем руки и кушаем. Наши сосисочки. В огне прям сейчас. Ждем картошку. Видите, как красиво. Наша картошечка с салом такая божественная. Просто всем рекомендую делать картошку на огне. И вон у нас там собачку. Если покормим, то она к нам привяжется. Ой, девочка такая хорошая. Мы взяли с собой помело, и она на костре очень вкусная. Все, мы уже потушили наш огонь. И мы уже едем домой. Вот. Это было очень классно. Так красиво. Ужасно красиво просто. Здесь похолодало. Очень холодно стало, но очень красиво. Вот смотрите, как красиво. Уезжаем отсюда. Так красиво, господи, прощай, это красивое место. Там мы сидели. Так, пройти вот там, за деревом. Как красиво. Сейчас мы будем спускаться там вниз. Если перелезли через канаву, мама не может, это боится. В этом мы идем дальше. Мамайся. Тройка. Спасатели. Это черный плащ. Черный плащ! Тайфун Дамри, обрушившийся над
Вьетнама в минувшие выходные привел к гибели по меньшей мере 27 человек, еще 22 считаются пропавшими без вести. Все, ребят, мы уже дома, я быстро искупалась, потому что мы после этого костра ужасно воняли, это просто был ужас какой-то. Да, я на таком же фоне, где была и утром, буду заканчивать на том же фоне, где и была утром. С вами попрощаюсь сейчас, вот. Сейчас 9 часов, хочу с вами попрощаться, может сейчас спать ляжем, но мы на каникулы ложимся где-то в 2-3, а вот в школьные будни где-то в 10. Не знаю. Вот так вот. Надеюсь, вам этот день понравился. Мне он очень понравился. Там было так красиво. Я хочу на этой минуте сказать всем пока. Удачных каникул. Кстати, вот такие мы книжечки по ЕГЭ купили. Покажу. У меня ОГЭ в 9 классе, у Нади ЕГЭ. Такая вот ЕГЭ. У меня ОГЭ математика. 36 вариантов. Потом я сдаю математику, русский, обществознание и третий, я не знаю, какой предмет. 4. Русский язык, 36 вариантов. И обществознание, такая толстенькая книжка, это вообще обществознание. Блин. Обществознание. Не знаю, сколько здесь написано вариантов, но здесь не написано. Здесь нет вариантов. Там есть и тесты, и варианты. Ну ладно, на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всех люблю, всех целую. Пока.